Магия кашляла примерно год. Кашляла после первой Руси, несколько кашлев, не очень сильных, но они были каждый раз. И 1 июня я начала ей добавлять в кашу препарат Эмвита. Примерно через неделю кашель усилился, и я немножко испугалась, но продолжила добавлять препарат, после чего спустя какое-то время кашель переместился, он был после первой Руси, а стал сразу, как мы выходили на тренировку. Она откашливалась и на тренировке больше не кашляла. Так продолжалось недели 3, и через 3 недели примерно кашель прошел. И вот уже почти месяц магии не кашляет ни разу. Препарат пока продолжаем давать. Вот сколько осталось. Я надеюсь, что кашель уже к нам не вернется.